Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Мэдмакс, и сегодня мой механический камин я покажу вам во всей расцвете сил. Давайте приступим к просмотру моего камина. Давайте закроем двери, чтобы нам было поинтересней. Вот, значит, надо включить камин. Кидаем блок песка. И у нас открывается вот такой лавинный поток. Сейчас он заполнит все наше вот это, и камин будет гореть. Дальше. Теперь нам надо сделать так, чтобы весь камин выключился. И наш камин выключается. Вот такой механизм был сегодня, мои дорогие друзья, а разборка будет через 250 лайков. Всем пока!